Здравствуйте, меня зовут Ирина, мне 63 года, я из Казани. Разрешаю использовать это видео в соцсетях. С микросферами ArtRate я уже 8 месяцев. Благодаря Светлане Крисько и вебинарам с немецкой компанией SBM, ну и благодаря моей интуиции, я поверила в них, в эти изделия, купила и начала пользоваться. Покупала постепенно, носила сразу, и эти изделия у меня были и днем, и ночью на мне, и со мной. Я как бы провожу эксперимент 1 год в микросферах. Основная цель – это поднятие иммунитета после ковида, улучшение работы желудочно-кишечного тракта и омоложение в целом организма. Мои основные проблемы – это то, что первое, я очень хочу избавиться от герпеса, и это успешно продвигается. Много лет назад у меня был головной герпес. Сначала я его не распознала, и он распространился очень сильно. Потом я использовала таблетки, принимала хиджама, банки, пиявки, биодобавки. Все это было. Мне удалось загнать его в угол. И потом он проявлялся в виде герпеса на губах и в горле. Сейчас я хочу поднимаю при помощи микросфер свой иммунитет. Вторая проблема, основная у меня, это желудочно-кишечный тракт. У меня с детства гастрит, потом развился рефлюкс, была частая изжога. Я пояс вот этот вообще не снимаю, хожу все время в нем, как и советовала Светлана Крисько. Сейчас намного лучше чувствую себя, изжоги нет, и проявлений никаких особо нет. Так что вот. Потом у меня еще был послековидный кашель. Я сначала и не поняла, что это такое. Каждый день я очень редко, но кашляла. Горловое какое-то щекотание в горле и идет кашель. Это продолжалось в течение года. Когда я начала использовать микросфера, а именно вот этот вот жилет, и потом вот повязка М, я ее прикрепляю сюда, подвязываюсь поясом. В результате у меня весь желудочно-кишечный тракт насквозь пронизан микросферами. Вот. Это здорово мне помогает. И еще началось омоложение организма. Ой, это проявляется в виде того, что волосы стали темнеть. Я вся седая, у меня не было никаких темных волос, а сейчас уже вот проявление есть. Это меня очень радует. Я добьюсь того, что будет естественный цвет. Я использую капсулу. Капсулы у меня как таковой настоящей нет, но зато у меня есть 3 вот таких больших, 3 повязки на ногу, L называется. Они очень такие толстые и удобные. Потом я на ноги надеваю вот эти варифорды М, тапочки, ну такие сапожки, можно сказать, на голову шапка и очки. Выходит у меня только один нос наружу. Вот, когда я в этой капсуле, я чувствую какие-то волнения в организме, покалывание, ломота, и я считаю, что это нервная система так работает. Может быть, герпес там сидит, я не знаю. А то, что у меня нет остеопороза, я проверила, все в норме. У мужа тоже есть подвижки, он сломал 5 ребер
И в результате за 7 дней это все прошло. Я очень благодарна компании, которые производят эти микросферы, Светлане Крисько, которая их распространяет. Это очень хорошее дело, которое в наше трудное время служит народу.